Если есть стадо, есть пастух. Если есть тело, должен быть дух. Если есть шаг, должен быть след. Если есть тьма, должен быть свет. Хочешь ли ты изменить этот мир? Сможешь ли ты принять как есть? Встать и выйти из рядов? Сесть на электрический стул электрон. Снова за окнами белый день. И вызывая меня на бой, я чувствую, закрывая глаза, весь мир идет на меня войной.